Music Genius. Друзья, всем привет! Сегодня поговорим о гибридных наушниках от компании Rose Technics. Приходят наушники в небольшой коробке и с очень приятным оформлением. Здесь изображены сами наушники и имеется название этой модели Star City 5 Pro, а тут указаны технические характеристики. И за звук в этих наушниках отвечает один динамический драйвер диаметром 10 мм и два арматурных излучателя. Чувствительность составляет 104 дБ, и они получили 24 Ом импеданс. Теперь давайте рассмотрим комплектацию более подробно. Наушники. Очень качественный и плотный кейс для хранения наушников. Достаточно хороший кабель с коннекторами MMC-X и штекером на 3,5 джек. Набор силиконовых амбушюр и ЦАП с Type-C подключением к смартфону. Очень подробная инструкция по использованию наушников, подключению кабеля и все в таком духе. И еще один комплект силиконовых амбушюр, зафиксированных вот здесь. Наушники выполнены из черной смолы с использованием алюминия на лицевой части, где имеется отверстие для компенсации, и надпись Light Ear. Тут расположен стандартный разъем MMC-X для подключения комплектного кабеля, а вот звуковод у этих наушников довольно небольшой и имеет защитную сеточку сверху и бортик для лучшей фиксации амбушюр. Да, конечно, он не супер длинный, но несмотря на это, проблем с посадкой тут никаких нет. Сидят наушники в моих ушах отлично, несмотря на то, что звуковод немного узковат и не слишком длинный, тем не менее с удобством и звукоизоляцией тут все хорошо. Проблем я никаких не испытал, как при использовании комплектных амбушюр, так и пользуясь другими различными вариантами от Anzu Sankai до Divinus. А теперь давайте поговорим о том, как звучат наушники Rose Technics Star City 5 Pro. Вот так выглядит их график частотной характеристики, и эти наушники имеют усиление низких частот на 5 дБ, с аккуратным заходом на средние частоты и с небольшим акцентом на верхней середине, который, конечно, немного выдвинут вперед по сравнению с басом, за счет чего подача тут по восприятию чутка более энергична в этом диапазоне, нежели придерживается какой-то нейтральности, а высокие частоты тут плавно затухают после 13 кГц, что, конечно, для гибридных наушников не является каким-то рекордом. И я думаю, было бы лучше, если бы они имели расширение хотя бы до 15 или 16 кГц. Все-таки затухание после 13 кГц, на мой слух, довольно ощутимо и является ранним. Протянуть бы их подальше, и было бы отлично, и подача в этом диапазоне была бы более открыта и воздушна, но что есть, то есть, поэтому давайте разберем эти наушники по порядку. Низкие частоты обладают вполне достаточной глубиной и весом, есть хорошая слоистость и подробность на текстурные обертона, да и прозрачность басовых партий находится на нормальном уровне, но учитывайте один момент – то, что это наушники, точно не для бас-хедов. Не ждите здесь убойной и атакующей ударности, так как бас тут чутка расслаблен и более аккуратен в своей подаче. Да и понятное дело, усиление низких частот на 5 дБ это все-таки далеко от реальных бас-хедных монстров с бустом на 15, а то и 20 дБ, поэтому учитывайте этот момент при покупке, а для всех остальных баса точно должно хватить, так как легковесности здесь нет и кик очень даже неплохо ударяет, да и скорость баса вполне бодренькая, а затухание очень аккуратное с легким переходом к области нижней середины. И серединка тут действительно хороша, она увесистая, подробная, с отличной слышимостью всех нюансов в композициях, нету ощущения зажатости этого диапазона, есть тут и драйв, и достаточная, но не яркая энергичность, то есть наушники не звучат скучно и линейно, а наоборот достаточно задорно и весело по оптимальности на мой вкус, но без излишней яркости и утомительности этого диапазона, как это бывает в реально ярких моделях. Здесь же с этим полный порядок. Верхняя середина обладает довольно неплохой выраженной теплотой и отличной прозрачностью, за счет чего
На подробности в музыкальных композициях эти наушники прям расщедрились. Тут вам и хорошая слышимость всех послезвучий, и артикуляции в вокальной части, которая отлично строится и выводится на передний план в большинстве композиций с хорошей открытостью в голосе и достаточно сохраненной энергией, чтобы вам все больше хотелось включать эти наушники и уходить в некий музыкальный транс. Да и хорошее разделение инструментов и локализация их планов в пространстве определенно вас порадует. А высокие частоты тут детальные, достаточно четкие, с неплохой, но пусть и не рекордной прозрачностью и воздушностью, но тем не менее особо жаловаться тут не на что. Есть и хорошая слышимость эффектов реверберации, да и в целом тональность тут очень плавная и аккуратная, нету никакой резкости и сибилянтов. Тут все-таки сразу заметно, что просто придерживались нейтральности с музыкальностью. Так называемый баланс тут явно удался. И я думаю, что эти наушники просто были созданы, чтобы комфортно наслаждаться музыкальными произведениями. А если вы хотите анализировать и прям супер точно подробно разбирать композиции, буквально на атомы, то для этого есть другие наушники. А это просто комфортные гибриды с хорошей, теплой и увлекательной подачей этого диапазона. А вывод по динамическим наушникам Rose Technics Star City 5 Pro у меня получился таков. Это хорошие гибридные наушники, которые подойдут любителям чуть более энергичной и не супер басовитой подачи. Есть тут и вполне уверенная детальность высоких частот и разрешение средних частот. Да и комплект тут действительно хороший. Есть буквально все, что вам необходимо. Ссылка на покупку наушников находится в описании и в закрепленном комментарии под видео. Спасибо всем за просмотр. С вами был IC Genius. Всем пока.